Сын Божий народился и поклон. Мы пришли к вам передовать, мы пришли вас поздравлять с Рождеством и желаем вам счастья и здоровья. И хотим вам напомнить, что часто про Рождество говорят, просто поздравляем вас с Рождеством. Мы поем о том, кто родился и где родился. Родился Христос, родился в пещере, и пришли ему поклониться и поздравить его пастухи, и чуть позже волхвы, увидев вот такую вифлеемскую звезду, именно на ее свет они шли. А пастухи по-старославянски, значит, пастыри. И вот сейчас маленький кусочек еще мы вам споем об этом событии, и не будем больше вас отнимать урок. Это ночь святая. что не просто проходили, а все-таки еще немножко хлена. Приходила когда? Приходила когда? Приходила когда? Приходила когда? Смотри, кто тебе идет. Поклониться. А поклониться за конфеты, ну-ка кланяйтесь. С Новым годом, с прошедшим вас, и с Рождеством.